Мой 7-летний сын положил сам плитку на балконе. Ну, одну штучку. Ну что ж, у нас 4-й день ремонта на балконе. Рабочие привезли плитку из цеха, где делали заусовку, и докладывают самые сложные участки. Замешиваем в оксидную затирку, значит финиш где-то уже очень-очень рядом. Быстро и аккуратно заполняем все швы. В эпоксидной затирке самое главное вовремя ее смыть с плитки. И вот, наконец-то, спустя 4 дня все работы завершены и долгожданный результат. Итог получился именно такой, как я ожидала. Следующий этап — электрика и стены.